Мы находимся в Болгарии, недалеко от города Джебель, на пути в Грецию. Вот разложили палатки. Давай я покажу. Сейчас, да, темно. Вот разложили Диму. Дима сам разложился. Палатки. Велики. Там не видно ничего. Дикий лес. Снимай наш дикий лес. Что еще? Охрененный запах. Мы когда ехали по дороге, был сосновый лес. Блин, хвойные леса славятся прекрасным запахом, самым чистым воздухом, очень хорошим для Здоровья, блядь. здоровья. И скажи пару слов. Дима, скажи пару. Скажи пару слов, Димон. Идите к черту. Нет, Всё. сегодня если медведь оттуда не выйдет, то мы к черту не пойдем. Кстати, есть здесь медведь? Не знаю. Так, наша вода уже закипает. И что это будет у нас? Это у нас будет, наверное, мивина или... Кстати, господа директора цеха мивина, за рекламу... Даже бабло. веган сыроед хавал мивину, прикиньте. Это уже... Какой нахрен веган сыроед? А ну не позор меня на под... Все, пока, надеемся, следующее видео будет с острова Тасоса. 100%.